Прямой эфир. Прямой эфир. Доступно всем. Вот. Так, 3 kişi efirde. 3 kişi efirde. Да, 5 kişi efirde. Поделиться алып қойсаңыздар. Жақсылық Манасбеков, салам алейкум. Жақсылық Улатау, 7 kişi efirde. Азыр эфирди мен орусчасынан жүргүзөм, анткени мен бир ишим, бир кылмыш иши боюнча бир айта кете турган нерсе бар. Аякта как раз ошо эмелер, орустар. Анан ошон үчүн ошону орус тилинде айтыш керек болду. Сырбек Тагаев, салам алейкум. 12 киши эфирде. Көптөн бери чыга элекмин. Салам алейкумдар. Так, здравствуйте, уважаемые фейсбукчане, уважаемые друзья, которые сидят в соцсетях. В особенности хотелось бы, чтобы в этот Facebook зашли судьи Верховного суда, прокуратуру, работники прокуратуры, работники МВД. Что касается, это касается категории наркотиков. С высоких трибун Жогорку Кеңеша все время наши депутаты кричат: надо ужесточить эту категорию, надо ужесточить эту категорию. А вы вообще задумывались, уважаемые депутаты, или же те, кто вносит законопроект, вы задумывались на том, что когда вы ужесточаете какую-либо один из статей Уголовного кодекса, вы не понимаете, насколько надо очень трепетно относиться и очень изучающе, полностью изучить весь круг всех дел. К примеру, например, Марлен Маматалиев когда-то внес законопроект об ужесточении за педофилию. Да, это очень-таки серьезное преступление, которое, и с этим преступлением надо бороться. Я в этой части согласен. Но поймите одну правильную вещь. К этим категориям преступлений надо относиться очень изучающе и досконально, рассматривать все вопросы, плюсы и минусы. Пример из практики. Просто один пример из практики. Значит, супруга поругалась со своим мужем. Это дело рассматривалось в Ленинском суде, и это дело очень долго. И она пошла, уговорила своего сына, что якобы отец его домогался. Не разбираясь, не ставя, просто на основе справки с больницы о том, что у него там якобы было, не дожидаясь экспертизы, доблестные наши следователи Ленинского районного отдела внутренних дел, это было давно, они взяли и арестовали это и посадили. Когда они его посадили, он отсидел 6 месяцев в тюрьме. Отсидев 6 месяцев в тюрьме, вы же прекрасно понимаете, как относится в тюрьме к такой категории преступлений. То он уже оттуда вышел с разбитым, он уже был подавленный человек. И я тогда, вступив в защиту, я попросил назначить судебную экспертизу, назначил все полностью. И то, что врач написал, трещины были, то все, это трещины были не из-за того, что этот парень какой-то тупым предметом. Это было от запора. Но само по себе, сам факт изнасилования или же попытки изнасилования, этого не было. То есть это не подтвердилось.
Да, в суде первой инстанции, тогда благодаря судье мы очень досконально разбирались с этой проблемой, и мы назначили несколько экспертиз, и психологическую экспертизу этого ребенка, и психиатрию назначали, и когда хороший психолог попался, и когда психолог задал вопрос, то получился момент того, что ребенок сознался, что мама его уговорила. Мама просто хотела отомстить своему мужу за то, что они поругались и бросили. Это такая категория дел. К этим категориям дел надо относиться с очень осторожностью. И когда депутаты Джордж Кенеши, либо кто-либо вносит предложение вносит именно, чтобы провести это предложение, носит ужесточить данное преступление, то надо делать обязательно примечание, чтобы следователи, вы же прекрасно видите, какое следствие на сегодняшний день, следствие МВД, которое расследует эти дела, следствие нулевое, текучесть кадров в следствии идет бешеная, никто не может выдержать именно самой нагрузки. Следователи идут безграмотные. Все те, которые учились и получали образование там за деньги или же там дистанционно, они сегодня работают следователями. И следователи не смотрят на то, что надо изучить само дело. Надо посмотреть, назначить, им уже по барабану. В особенности молодым ребятам, которые пришли в следствие, для них человеческая жизнь это ничто. Абсолютно ничто. И за счет того, что это дело вообще никакого не имеет, и человеческая жизнь для него ничего, он просто тупо берет и тупо его сажает. А тама законы другие. И тама с такими людьми поступает. И на этом, на одном простом примере, я вам бы хотел сказать, что на таком простом примере мы ломаем судьбы многих людей. Теперь вторая часть. Когда это по педофилии. Конечно, это очень серьезно. Это надо разбираться с этим делом. Но когда вы, уважаемые депутаты, когда вы вносите предложения, то вы немножко изучаете и другие подзаконные акты, изучайте другие документы. Они просто тупо вносите и ставьте на голосование. Потому что в любом случае данная категория многих преступлений, она имеет свой статус, свое значение. И это надо очень скрупулезно к этому идти. А вы за место скрупулезности просто берете, тупо вносите и ужесточаете. А следователь рад стараться, потому что он безграмотный. Он не понимает, что такое закон, что такое подзаконный акт. Он просто знает, УК есть, уголовный кодекс есть, он даже не рассматривает комментарий. Просто взял, рассмотрел, трактовку посмотрел и вперед. И взял и осудил человека. А жизнь человека сломалась. За это никто ответственности потом не несет. Вторая категория дел, это я буквально год назад об этом говорил. И сейчас это хочу повторить. Категория дел, связанных с наркотиками. Это тоже очень, по большому счету, это очень скрупулезная работа тоже. В этой категории по ужесточению наркотических средств распространения в обязательном порядке надо очень скрупулезно, так повторюсь еще раз, подходить к этому вопросу. К примеру, для того, чтобы облегчить работу следственных органов, оперативных сотрудников, тогда председатель АКН, в то время председатель АКН, как-то его фамилию не помню, он внес в Конституционную палату, чтобы пленум рассматривал, внес в Конституционную палату, пленум внес, что если крупный размер, то по этому делу надо просто выше перечня постановления правительства, то надо по этому делу сразу ставить сбыт и по сбыту брать и определять меру наказания. Где по сбыту очень большая мера наказания, это до 15 лет лишения свободы. Но
В этой категории дел надо тоже немножко очень осторожно относиться к этому. Почему? Объясняю. Вот это постановление Пленума за 2001 год, постановление Пленума Верховного Суда за 2001 год, который сейчас повсеместно используют, его надо убирать. Почему? Потому что он в любом случае облегчает просто, следователи, оперативники так, для себя, чтобы долго не заморачиваться, не делать контрольный закуп, то все. Они просто взяли и тупо за счет этого пленума они поймали, закрыли, судьба человека ломается. Многие идут на это преступление, айля-джоб, многих подставляют. Например, у меня в производстве сейчас одно, у меня не сейчас в производстве, было в моем производстве одно дело. Просто один гаишник очень сильно был злой на одного своего соседа, который когда-то не продал ему дом. И просто, пользуясь случаем, получился такой момент, и он ему подкидывает это все. И на сегодняшний день он осужден к 14 годам лишения свободы, потому что граммы перевесили. Там нарушений, уголовно-процессуальных нарушений, просто вагон и две тележки. Там следователь частное определение получил за то, что он незаконно провел. Но судьи от слова: ой, это дело с наркотиками, надо этого дела бояться, ой, ты что, это номер один, это же постановление пленума. И в конечном итоге на 14 лет ему подбросили наркотики, один гаишник подбросил наркотики, процессуальных нарушений море, но из-за того, что это дело наркотики, то по этому делу они просто взяли и осудили на 14 лет, не разбираясь. Хотя есть закон, есть уголовный кодекс, где четко прописывается норма, что при определении продажи и сбыта наркотических средств обязательный контрольный закуп. Тех людей, которые идут по перевозке, за хранение, у них другая статья. А сбыт, они просто крупный размер, все это сбыт, потому что есть постановление пленума. А это постановление пленума, я еще раз повторюсь, это постановление пленума специально внесли вот эти АКНщики, чтобы долго не мучиться, чтобы опера их не работали. Задержали, все. И на этом остановились, задержали, остановили, и все, это уже сбыт. Но это неправильно. В кодексе и в трактовке сама диспозиция данного преступления, если мы хотим доказать сбыт, то обязательно наличие контрольного закупа. Но мы без контрольного закупа. Просто опера лень, безграмотность, они просто безграмотно взяли, подкинули, и на этом ассалам алейкум. Вот такие. Поэтому я считаю, некоторым нашим депутатам Джоур Кенеша надо было немножко тоже в этой части тоже посмотреть очень хорошую вещь. Если бы они сейчас внесли бы в Конституционную палату, вот именно депутат имеет право конституционной инициативы, законодательной инициативы, то, соответственно, это было бы хорошо. Надо отменить данное постановление 2001 года, что если крупный размер, то это сбыт. Нет, это надо отменять. И пленуму Верховного Суда самому можно было бы это отменить и дать разъяснение по вот этому, что если вы хотите сбыт, предъявить статью сбыта, то обязательно должно наличие какой-то либо спецоперации, либо контрольного закупа. Вы не можете, господа следователи, опера, вы не можете понять одной вещи. Если вы будете делать спецоперацию, если вы будете прослеживать это все, то если будете прослеживать, и вы будете контрольный закуп, то откроется еще больше тех людей, которых вы выйдете на самую верхушку, тех, которые сбывают эти наркотики. Но вы до такой степени уже обленились, господа опера и господа следователи, вы до такой степени, вам вот это постановление 2001 года о наркотических средствах, вам просто на руку. Вы долго не смотрите, вы берете и шлепаете людей. А судьи
Судьи вместо того, чтобы разобраться, вы просто... все дело с наркотиками. Вот в прошлый раз вот этих таласских осудили, их поймали, их осудили. А конечный результат, человеческая жизнь, она уже все ушла коту под хвост. Ой, наркотики, мы боимся. Да? Зачем вы тогда судьями сидите, если вы боитесь рассматривать законно? Для вас, в вашу помощь есть и кодексы, есть и законы. Но вы боитесь. Для вас, например, судьи, плевать стало на человеческую жизнь. Вы из-за того, что вы боитесь потерять свое место в суде, вы идете на такой шаг. Вы просто берете, не смотрите законность, незаконность. Все, там президент поставил задачу по наркотикам очень строго. Президент не ставил такую задачу. Президент ставил задачу законно рассматривать. Законно. А вы это все переворачиваете и сказали, президент. Простой пример. В СИЗО сидят ребята в СИЗО. Вот второй случай с этим наркотиком. Сидят ребята в СИЗО. Залетает спецназ в СИЗО и избивает тех, которые там находятся, и заставляет взять на себя, что якобы им хотели перекинуть наркотики. И сознайтесь в этом. Я еще это видео опубликую. Сегодня-завтра я опубликую это видео. Как спецназ ГСИН залетел и заставил взять вину за то, что якобы наркотики хотели сюда переслать. По этому эпизоду сидят 12 человек. 12 человек по этому делу сидят. Но это ни в какие рамки. Мы же живем в светском государстве. Мы соблюдаем законы. Тогда получается, зачем нам законы? Зачем нам создавать законы? Зачем нам депутаты, которые бдят за этими законами? Зачем они тогда нужны? Вот просто вопрос. Для чего тогда они нужны? Если эти законы не соблюдаются, тогда просто надо брать их всех подряд к стенке и ассалам алейкум. А вот об этом депутатам надо было бы подумать. Очень даже хорошо. Вот здесь сидит сейчас в эфире, с нами сидит еще один, Бактияр Чонозов, адвокат, сидит. Там сидит Айсын Абакиров, который тоже кандидат наук, кандидат наук. Мы же все адвокаты, мы же не те люди, которые пришли там с улицы и стали адвокатами. Извините, у каждого из нас за плечами следственная практика, судебная практика, надзорная практика. И у нас намного больше понятий именно в законодательстве, чем нежели у простого следователя районного отдела. И мы начинаем вам объяснять, это нельзя так делать, вы нас делаете врагами. Здесь весь Кыргызстан практически забыл одну интересную вещь, что человеческая жизнь, она дороже, чем нежели ваше кресло, ваша должность или ваше какое-либо. Человеческие жизни гораздо дороже. И вы этим даже не смотрите. Вам лишь бы покричать в парламенте. Парламент это сейчас, на сегодняшний день, я, конечно, извиняюсь перед депутатами и перед Джордж Кинешем, но парламент стал просто говорильней. Просто говорильней и все. Реальность законодательной инициативы мы не видим. Внесение каких-либо изменений или же исправления каких-нибудь прогрехов в уголовном законодательстве, в конституционном законодательстве, в гражданском законодательстве никто не вносит. У вас нет обобщения какой-либо судебной практики. Прежде чем вносить
какое-либо изменение в законодательство, надо пройти сначала обобщение судебной практики, потом посмотреть, потом внести в пленум или еще что-то. Вот такие. А вы просто, вам кто-то подкинул документ, к примеру, там МВД может вам подкинуть для того, чтобы облегчить свою ответственность или убрать с себя ответственность. МВД вам подкинет, следствие вам подкинет, или же прокуратура подкинет. А вы и рады стараться, вы говорите, это я внес. Да это не вы вносите. Это вносят прокурорские, это вносят конституционники вносят, там администрация вносит, там кому выгодно, тот и вносит. И вы это защищаете. А вы забываете, что человеческая жизнь, она гораздо важнее, чем нежели ваша должность, ваше кресло и ваше интервью, которое вы красиво говорите, заботьтесь о государстве. На этой ноте я закончу свой эфир. Давно не был в эфире. Всем всего хорошего. Алга Кыргызстан. Кыргызстанда тынчтык болсун.